тут мне буквально 5 минут осталось, и посмотрю, он должен у меня быть вообще-то потолочник, Сережа, на этом телефоне. Поставить меточки, ну хотя бы примерно. То есть они все равно потом приедут с дальномером, промеряют все там до сантиметра. Вот, но примерно они тебе точно посчитают. Нет, у них замер. Слушай, вот я насчет этого не знаю даже, но мне почему-то кажется, что у них бесплатный замер. Мне так казалось. Я просто не знаю, мы у них в принципе заказывали, потому что те суммы, которые они называли, я понимал, что ну, они как бы абсолютно такие рыночные, даже может быть чуть ниже. Ну, во всяком случае, то есть они меня совершенно не напугали. Вот. Там, знаешь, там у них есть какая-то матовая, глянцевая и сатиновая. Вот мы все брали матовое, то есть то, что не блестит. А сатиновая, ты знаешь, это как раз, по-моему, какая-то самая блестящая. Да, поэтому, то есть вот есть смысл, может быть, да, действительно, вот эту вот, как ее звать, ну вот матовую взять, да. Ну вот это то, что у нас. Ага, да. Ага, вот, а так вроде там больше никаких этих скрытых, как говорится, моментов и нет. Вот. Хорошо, Марусь, ну... Да, они там буквально, им надо часа 4, наверное. Вот, они быстро их там, двое-трое приходят. Нет, абсолютно, то есть ничего там критичного нету. Вот, то есть они там пришли, там профиль поставили, вот куда натягивается потолок, и... Ну там буквально они сверлят стену или крутят, просто в зависимости от типа стены. Но все равно это, в принципе, это совсем не грязно. Так что, да. Ну вот единственное, уточни по поводу того, если у вас еще электрика по верху не растянута. Вот, то есть вот... у вас есть... Ну вот я имею в виду, вот, то есть, грубо говоря, у вас там уже висит лампочка там, где она и будет, да? Ага. Ну вот им единственное, что им еще желательно знать, если у вас куплен какой-то светильник или хотя бы есть понимание того, что это будет, там у них есть просто разные типы крепежей, чтобы им, ну, привести тот, который нужен. Ну тогда все, тогда им будет понятно. Ну, тоже можешь их сфотографировать, они будут просто понимать. Там, знаешь, есть просто очень тяжелые светильники, они для них какие-то плашки делают специальные. А есть такие, ну, а-ля там легкие, то там какая-то тоже плашка, но она немножко другая. Можно сфотографировать, послать в WhatsApp, да, вот, и там, может быть, там же в WhatsApp можно рисовать, ну, там просто прям подписать там эти, длину, там, какую-то хотя бы примерно ширину, там, и все на свете. Вот, так что, в общем, давай, я вот уже почти доехал, сейчас буду смотреть этот телефон, ну, вроде должен у меня быть. Ага, все, тогда, Марусь, давай, до встречи, пока. Час пик. Да. Это ты себя снимаешь в досках, да? Да. Да. Видеорегистратор в машине. Работник пилорамы заслуженный. Так, ну-ка, что тут у нас? Что тут у нас? Все едут туда-сюда? Да. Ну-ка, не знаю, успеем, не успеем. Наверное, должны успеть. Там... Сколько машин? Мне нужен пешеход какой-нибудь. Вон, он идет уже. Ура. Идет уже. Знаешь, обычно по пешеходам просто вот так параллельно с пешеходом едешь. Ага, с пешеходом. Оба, впереди. Всё. Ага, ну этот уже нам нормально. Вот. Ага. Пешеходы. Велосипедисты. Пешеходы. Нива. Да. Питерская Нива. Питерская Нива. Да. А это военный какой-то, да? Капитан. Маршал. Да. Почти уже маршал. Почти маршал. Так. Вот она, наша любимая 14-я линия, дом 35. 35, да. Да. Дом, где сбываются мечты. Да, где сбываются мечты. Ну-ка
смотрим дом, где обычно фигня какая-то с парковкой еще, я его называю. Да. Ну, собственно говоря, наверное, почти как и везде. Я вот как-то... ну все, здесь уже забито все под завязку, а там вот дядька откуда уехал, ну-ка, интересно. В принципе, плинтуса-то я донесу, а вот, по-моему, вот там кто-то или здесь там стоял, я что-то не понял. А вот здесь нельзя, да? Потому что я не знаю даже, я думаю, что... Да ладно, не шуми ты, господи! Ты вот как будто ты парковку не искал никогда. Едут досками заваленные, ты еще хрюкаешь там. Так, Ну да. сейчас посмотрим. Аккуратнее, аккуратнее. Да. Тут мне отец Царство Небесное говорил, что ты за рулем какая-то на краю этого. Ага. Здесь Ну, не знаю, на что... краю тюрьмы, короче, понимаешь? Да. То есть вообще как бы за рулем это нужно. Ты все равно, что ты пистолет в руках держишь. Вообще. Вот, наконец-то. Досточная вся фигня. Мы здесь. Ну, знаете, смотри. Мы вон... Не, давайте, выезжайте. Вот такие приедут, вам перекроют все. В смысле, а у них что тут намазано или что? Нет, они для вас сделали. Не понял. Вот это для вас сделали. Параллельно стать. А, в смысле, вот так надо вставать параллельно? Да. То есть просто надо сейчас встать параллельно? Ну, наконец-то догадался. Все. Мы просто, нет, сейчас плинтус выгрузим и будем вставать параллельно. Давай я плинтус возьму. Оп. Давай. Так. Болгарку. Давай. Вот наш плинтус принесли. Репортаж сегодняшний. на дорогу, да. Да, как Вот, у нас тут тропики просто, субтропики. жарко здесь. Леша съехал, короче. Все оставили. Да, Даже Миша Лёша, будет даже ремонт делать. Лёша. И тот. Миша ремонт будет делать. Сейчас подкрасим, подмажем. Ага. Видишь, туда же ты был, да, дверь-то когда это уже? Да, дверь, да, на это. Но это не я ее испортил, ты знаешь. Да, это Лёшка не мог попасть. Лёша очень не мог ломился, попасть, знаешь, и- как из клетки этот самый птенчик. Или в клетку наоборот, он, по-моему, Да. сюда. Он сюда ломился. Мгм. Вот. Что там наверху у нас? А, Что-то умазал все. Сейчас тут принес палку. ага. Если перильными поставить. Ну да, тут. Вот, конечно, В да. принципе, фиготень не досохла. Ага. Ну да. Да, тут все окей. Все окей, Это, получается. В принципе, ну так, более Более-менее, да? Сейчас я... Видишь, что тут неудобно, что надо это самое. Вначале в одну сторону все сдвинуть, потом в другую, тут покрасить, тут подмазать. Ага. Да, краска у меня какая-то есть фактурная, хорошая. Ага. Валик. Так, короче, тут у нас будет ремонт, получается. Да, свяжите. Освежить эту комнату. Вот. Да, так что давно оно не видела. Валиков. Ну, короче, понятно. Сейчас попробуем, что он. Ну, а это его цветы, нет? Вот Слушай, эти. не знаю даже, чьи цветы оставлены. Я даже Ага. позвонил своей, говорю, цветы. Он говорит, вези. Цветы, Ага. я не знаю, нет, если твои, так забирай. Я Да просто- нет, не мои цветы. Вот.
Это получается Лешины. Лёшкин, ну я думаю, Лёшка с ними в Белгород уж к маме точно не поедет. Ага. Там, наверное, там его цветы. А что, сломали полностью, да? Кого? Нет, А ты знаешь, деревяшку. Это я Открутил? Да, А. вот сегодня, чтобы поставить новую. А, Вот я понятно. решил, что пускай лучше. Понятно. Там как бы не сильно ремонтопригодно, Мгм. поэтому я как раз в машине там видел уже, да, сам. Ну да. Одни деревяха на деревяхе. А подожди, а что, он не будет вот это забирать, Леша? Я не знаю даже. Вот Не- это. я его спросил, он говорит, все, уже типа не вернусь. Ну давай тогда я вот эту заберу, мне Слушай, нужна. если заберешь, забирай. Хорошо, я ее заберу Если тогда. не боишься жителей подземелья, Нет, не боюсь. вот, то забирай, конечно. Я заберу, если он спросит, тогда пускай мне позвонит, я ему отдам. Хорошо. Просто если ему в течение месяца не понадобится, я ее буду использовать по своему назначению. А ты там где тоже там спать особо не любишь, да? Нет, я хочу на работу себе, например, в завод. Слушай, а В ночную смену иногда хорошая спать идея. можно. Да. Да. Как-то так. Хорошая идея. Вот. Так что не зря я пришел, в принципе. А, видишь, ты с этим, с трофеем. С трофеем, с Лешиным трофеем. С Лёшиным Да, трофеем, да. да. Так. Ну, как бы все на этом. Завершаем нашу съемку. До связи.